Мы эту сварку заказали из Киргизии. Вот, вчера привезли. Вчера я все установил. А так сварка отлично работает. Включаем. О, сейчас сварка отлично работает. Здесь все написано, вот с гарантией там, сертификаты, все есть. Тут доставили в Киргизию, мы заказали в Киргизии. Эту фирму спасибо, кто доставил сюда, в Киргизию. Там улица, все там написано. Короче, сварка отлично работает. Спасибо эту фирму. И через онлайн там заказали. В Киргизию доставили.